Тема «Вторые в географии». Какое озеро является вторым по величине в России после Байкала? Правильный ответ – Ладожское озеро. Ладога располагается в Карелии и Ленинградской области. Какая горная система является второй по высоте в мире после Гималаев? Правильный ответ – Каракарум. Каракарум включает в себя вторую по высоте гору мира – К2 или Чугори. Какой остров является вторым по величине в мире после Гренландии? Правильный ответ – Новая Гвинея. Остров разделен между двумя странами – Индонезией и Папуа-Новой Гвинеей. Больше вопросов в телеграм-канале IQ Gym.